Давай, начинай. Давай. Все, переставай, все. Тут уже, блядь, так понятно. Что это было? Это был бракованный этот контролер, который ссыт через место, которое не должен ссать. Так, привет всем. Ситуация такая. Ролик начался с тем, что из сапуна регулятора течет бензин. К чему это все? В планах было снять видео о регуляторах. Оригинальный регулятор АМ разобрать, показать строение. Неоригинальный регулятор рабочий, при этом тоже Томей был, который хотелось разобрать. И оригинальный регулятор, который ставился на машину с завода. То есть посмотреть строение, понимать, чем они отличаются, да, и иметь знание и понимание строения этих вещей. Но тут произошел инцидент. Друг купил регулятор Томей в всеми известном магазине AGS. Регулятор, естественно, не оригинал. Не суть в этом. Я 3 года занимался продажей неоригинальных тюнинговых деталей из Китая. У меня был очень хороший поставщик. И ни разу не было проблем ни с одним из поставленных деталей. То есть они были высокого очень качества. В данном случае получилось так, что установили регулятор. И после того, как запустили машину, бензин продавил вакуумную систему и залил мотор из сапуна. Вот. И на том же сапуне стоял у него буст-сенсор на датчик буста, и его размолотило на куски давлением бензина. Представляете, что просто он тупо не работал. Вот. Это, наверное, тоже уже не подлежит восстановлению. Вот, поэтому на этом видео сейчас разберем вот этот регулятор, посмотрим, во-первых, как он устроен и почему так произошло. Все, погнали, сейчас разберем и продолжим дальше. Так, ну все, заклепки высверлили, оказались они металлические, стальные. Я думал, что это будет алюминий какой-нибудь. Нет, стальные заклепки. Вот, пришлось не высверлить даже, а срезать, потому что сверлом тяжело было это сделать. И вот сейчас мы снимем, разберем. Не знаю, делал ли кто-либо такую процедуру. Я думал, что сейчас должно все... Вот, ребят, собственно, открыли. Вот, получается, какая у нас система, да? То есть пружинка сверху надавливает на клапан. Вот вакуумная камера. В зависимости от разряженности и давления воздуха в ресивере. Вот здесь вакуумная камера играет, имеет ход, который давит на вот отверстие, таким образом увеличивает или уменьшает давление. Что у нас здесь было? Почему выдавило это через прокладку? Собственно, не знаю, насколько видно на камеру, резинка порвана изнутри и снаружи. Да, вот, и снаружи, вон видно, оттягиваю, вот здесь вот здесь. Вот брак, собственно, который с завода был. На GS, естественно, деньги вернуть человеку отказались, что не есть хорошо, потому что здесь не имело значения, как и кто устанавливал данный регулятор, он изначально был нерабочий. И, как говорится, Китай Китаю рознь. Материалы качественные, хорошие, но брак есть брак. Если он есть, то за него нужно отвечать кому-то. Если не производителю, то продавцу. Здесь нужно понимать эту ситуацию. Вот, так что думайте, где покупать, у кого покупать. А здесь человек заплатил за
неработающую вещь, на следующий день установили, то есть по факту приезда в Москву, и пришел отказ, что как бы, ну, где устанавливали, кто устанавливал, да какая разница, если эта вещь уже не рабочая. Вот, ладно, дело пошло про регуляторы, в следующем видео разберем тогда стоковый регулятор, вот такой вот, посмотрим строение его, и есть еще оригинальный АЭМовский регулятор, его тоже разберем, посмотрим.